Здравствуйте. А вы стоите на Шарико-Подшипниковской? Да. А ты где? Понятно, значит, он меня завел с другой стороны. А вы там где стоите? У главного входа? Не, у Сбербанка. У Сбербанка? Да, Сейчас подъеду. давай. Комплекс контроля. Ёб твою мать, блядь, пиздец, блядь. Кривой в жопу. Дублинская? Да. Добро пожаловать в Яндекс.Такси. Уважаем. Опа. И приехали. Приехали, говорю. Где он? Думнинская. Я сколько тебе должен, братишку, разумеется. 584. Слушай, все нормально, я одни это. Так, Спал? прихрапел чутка. А ну, прохрапел, он не мешал тебе? Ну, немножко. Слегонца. Ну, 600. Это 100. Вот 500. Вот 600. Все правильно. Подожди. Спасибо за поездку. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении Яндекс.Такси. Сейчас, братан, дай приду в себя, я, блядь, я что-то не могу понять, где она. Думнинская 22. Да подожди ты, слушай. Ты, это, что-нибудь будешь? Пиво? Не. Я же говорю, я домой поеду. Ну что, мы приехали-то? А? Это что, Шкода? Не, Сузуки. От Сузуки? Машина Сузуки? Знаешь? Нихуя себе, сарай. Так что? Подожди, сейчас. Сейчас, подожди. Жвачка есть тебе? Не. Ебать. А я храпел, да, пиздец, да? Как танк. Как танк. Слушай, а что, машина нормальная, эта Сузуки? Да, А? Она есть новая сейчас в продаже? конечно есть. В салоне есть? Сколько стоит? Блять, в зависимости от комплектации. На автомате. В зависимости от комплектации. Блядь, сколько стоит? Ну, Нахуй? миллион будет стоить, точно. Блядь, ну не 2 800 на. Нет, конечно. А? Нет, конечно. Спасибо, брат. Пожалуйста. Алло. Да. Здрасте. Да, я вот тебя тут езжу по дворам, ищу это самое, блядь. На полу. Ты где? 22, корпус 6, ты уже в доме?
В магазине фасоль. Ну давай я сейчас вот я подъезжаю вот с той же стороны, где я тебя высадил. Туда подойди сейчас. На полу валялся, блядь. Все, спасибо, братан. Пожалуйста. Все, да. Слушай, пошли попьем что-нибудь. Не, я поехал, я поехал. Ну, Меня шампанское уже... безалкогольное. Не, меня уже, блядь, потеряли дома. Всё, от души, братан. Давай, не теряй Спасибо, больше. давай, да. Давай.